Правда, в 2016 году у меня гипертонический криз еще был. И на фоне того, что очень много пришлось пить таблеток, у меня открылся еще дополнительно кашель, одышка, поставили астму. В данный момент, благодаря этим бальзамам, которых я пью 6 месяцев, у меня не болят почки, у меня нету давления, у меня нету астмы, у меня прошел кашель буквально за 3 недели, как начала принимать бальзамы. У меня конкретно улучшился сон, который я не могла по 5 дней спать, потому что ухаживала за старой матерью, и ночами не приходилось спать, нарушение большое было. Поэтому бальзам — это супер, это надежда, вся наша надежда, вот именно в наши годы. Потому что в наши годы уже ни одни лекарства не идут. И еще я хочу сказать, у кого еще аллергия на что-то, 189 трав, у меня аллергия на травы 100%. Здесь я эти травы могу принимать спокойно. У меня на все лекарства аллергии B12, B6, вот эти группы витаминов В в этих бальзамах находится очень много, но у меня на них нет аллергии. А так при инъекции у меня просто обморок, шок, все, меня откачивали. На новокаин аллергия, на эти витамин С аллергия. Здесь все это есть, и этот суперпродукт не дает аллергии. Не бойтесь, вот аллергетики очень многие боятся, и астматики очень многие боятся. Не бойтесь, принимайте на здоровье. Рахмат, Заки апай,